Я с удовольствием приглашаю команду КВН Дюшес. Задача. Из пункта А в пункт Б выехал велосипедист с Олимпийским огнем. Первые полчаса он ехал со скоростью 30 км в час. Затем у него села, спала цепка. Далее он двигался со скоростью 5 км в час. На встречу ему из пункта Б в пункт А выбежал бегун с олимпийским огнем. Первые полчаса он бежал со скоростью 10 км в час, затем принял допинг и далее бежал со скоростью 15 км в час. Вопрос. Кто из спортсменов лжет, что было достоин чести нести олимпийский огонь? Есть первый ответ. Мой рок-н-ролл. Давай полностью. Кто из спортсменов лжет, что был удостоен чести нести олимпийский огонь? Чувак, сколько ты дюшеса выпил? Кстати, похоже на организацию Олимпийских игр в Украине. Кто-то не доехал, кто-то не добежал. Позитивов, Харьков. Кто из спортсменов лжет, что был удостоен чести нести Олимпийский огонь? Everybody lie. Он говорит словами Сильвестра Сталлоне. Идем дальше. Школьная сборная. Кто из спортсменов лжет, что был удостоен нести Олимпийский огонь? Ответ. Икс я пустам Не Видно, что ребят, у ребят вчера был экзамен по математике. И э, еще один ответ. Осторожно, окрашено. Кто из спортсменов лжет, чтобы был удостоен чести нести олимпийский огонь? Ну продолжу, читаю все уже. Чуть -чуть. Я готов. Я тоже. Задача. С пункта А в пункт Б выехал велосипедист с олимпийским огнем. Перші півгодини він їхав зі швидкістю 30 км на годину. Сергій разом. <плодиспет> И, а, видимо, собственный ответ. Кто из спортсменов лжет, что был удостоен чести нести олимпийский огонь? Пижекот. Он злой, потому что у него велосипеда не было. <плодиспет> вот такой вот Ответ от доброй команды. Идем дальше. Позитива. Ваш вопрос. Здравствуйте. Я, заним... Я занимаюсь железнодорожным спортом. Билет из Харькова в Киев стоит 90 гривен. Обратно 80. Объясните, в чем прикол. <music> Осторожно, окрашено, пожалуйста. Объясните, в чем прикол? Обратно едешь на той же постели. Объясните, в чем прикол? Я занимаюсь железнодорожным спортом. Из Харькова в Киев билет стоит 90 гривен, а обратно 80. Объясните, в чем прикол? Обратно по студенческому? Мой рок н -ролл. Я занимаюсь железнодорожным спортом. Из Харькова в Киев билет стоит 90 гривен. Обратно 80. Объясните, в чем прикол? В столице бабки крутятся. <плёк> Сказала, как москвич. <плёк> Есть еще варианты? Давай свой вариант. А, нет, давайте выслушаем. Суммы? Нет. Объясните, в чем прикол? На обратном, пути... На обратном пути пакетики чая использованы. Вместе с постелью, собственно. Пожалуйста, свой ответ. Я занимаюсь железнодорожным спортом. Билет из Харькова в Киев стоит 90 гривен. Назад 80. Объясните, в чем прикол? Прикол в том, что поезд в Киев едет в гору, а назад с горы ходится. И то есть правда. Давайте перейдем к следующему вопросу. Мой рок н ролл пожалуйста. Ну, задачками не буду мучить. <laughs> Что было бы, если бы зимнюю и летнюю Олимпиаду проводили в один день? Дюшес, что было бы, если бы зимнюю и летнюю Олимпиаду проводили в один день? Это бы проходило в высокостыгу. еще один ответ позитива. Что было бы, если бы зимнюю и летнюю Олимпиаду проводили в один день? Весна. <свят> Осторожно окрашено. Что было бы, если бы зимнюю и летнюю Олимпиаду проводили в один день? Это была бы самая главная мечта сочинских таксистов. Как раз наоборот, мне кажется. И 20 поездить лучше, чем один день. Есть еще... Давайте свой вариант. Что было бы, если бы зимнюю и летнюю Олимпиаду проводили в один день? Ловцы должны были бы переплыть. В бассейн до того, как он замерзнет. Спасибо. Спасибо и вам, Суммы. Если черная кошка перебежала дорогу туда и обратно, то она удвоила свое наказание или отменила его? Мне кажется, практически каждый задумывался в этом зале об этом, поэтому я надеюсь, услышим сейчас ответ. Пожалуйста, осторожно, окрашены. Если черная кошка перебежала дорогу туда и обратно, то она удвоила свое наказание или отменила его? Она просто дома ключи забыла. В КВН невозможно все. Ждем еще ответа. Есть ответ на данный вопрос? Дюшес, пожалуйста. Или все-таки нет? Все-таки да, Дюшес, Киев. Если черная кошка перебежала дорогу туда и обратно, то она удвоила свое наказание или отменила его? Вернись домой, посмотри в зеркало. <свят> Мой рок н -ролл. Если черная кошка перебежала дорогу туда и обратно, то она удвоила свое наказание или отменила его? В любом случае можно отомстить, пройди мимо нее с пустым ведром. видимо, свой вариант нет. Еще позитива, Харьков. Если черная кошка перебежала дорогу туда и обратно, то она удвоила свое наказание или отменила его? Это челночный бег просто. <свят> Спасибо, Харьков. И свой вариант ответа. Если черная кошка перебежала дорогу туда и обратно, то она удвоила свое наказание или отменила его? Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот, ту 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 ру ту ру ту ту только черному коту и не везет. Поплавский, ты в зале? Ну, захотелось человеку спеть. Э -э, Идем дальше. Осторожно, окрашивай, пожалуйста. Итак, на Олимпиаде в Лондоне всех порвала сборная Азербайджана по борьбе, которая выступала за сборную России. Вопрос, а какие у вас отношения с другими командами? Дайте внимание, ответ с команды КВН позитива. А какие у вас отношения с командами? А. а хорошо. На Олимпиаде в Лондоне всех порвала сборная Азербайджана по борьбе, которая выступала за сборную России. А какие у вас отношения с другими командами? Ну, тебе правду сказать или как на самом деле? Отвижай. А можно ответ полностью? <плес> сейчас, пожалуйста. Итак, на Олимпиаде в Лондоне всех порвала сборная Азербайджана по борьбе, которая выступала за сборной России. А какие у вас отношения с другими командами? А вы скинулись? <свистит> Мой аэропорт, пожалуйста. А какие у вас отношения с другими командами? Ну, если бы мне предложили Дюшес, я бы не отказался. пожалуйста. А какие у вас отношения с другими командами? Я с связываться не хочу. никто не хочет. Осторожно, окрашено, пожалуйста. Женя, а какие у вас отношения с другими командами? Очень-очень не любим донецкий шахтер. Ну что, вот, такие, вот такая вот у нас была разминка. Пока наши уважаемые жюри думают про максимум 6 баллов для одной из команд, а возможно и не одной, давайте послушаем оценки за первый конкурс «Визитка». Итак,